Всем большой привет! Мы на даче. Только что подъехали. Муж пошел открывать дом. Я стою, смотрю. Птичек нету. Уже корма даже вижу с дороги издалека. Опять у нас снега много. Опять мы будем сейчас чистить снег. Все одно и то же. Что еще зимой можно делать? Видите, птички все подъели. Очень тяжело птичкам в эту зиму, потому что у нас снегопады, сугробы, везде все в сугробах. Бедные птички. Сейчас, конечно же, в первую очередь я насыплю им корм. Ну, а потом я возьму лопату и буду чистить снег. Для тех, кто очень сильно переживал о моем муже, что мы всегда приезжаем, и он работает, а я хожу, снимаю, вам говорю, что сегодня я буду, наоборот, чистить снег, а он будет заниматься другими делами дома, в тепле. Ну, поподробнее сейчас зайдем и все расскажу. Еще хочу сказать для подписчиков, которые переживали о том, что зашли ко мне на канал, ну, подписчиков или просто зрителей, пробегавших, может, они и не подписаны на меня, увидели баню у меня на канале, зашли, посмотрели и очень расстроились, что я не сказала цену. Друзья мои, я вам рассказываю, что мы купили эту прекрасную баню в сентябре 22 года. Поэтому цену я вам не скажу. Сейчас цены совершенно другие. Столько времени прошло, и вы знаете, что у нас цены только растут и нисколько не уменьшаются. Ну, примерно-то, конечно, я могу сказать, но точно не скажу, потому что, во-первых, отдельно платили мы за то, что приехали и поставили нам сваи, отдельно платили за то, что нам ее привезли, то есть машинка оплачивалась отдельно. Сама баня в готовом виде, в готовом, вот как есть, да, без крыльца только, уже была куплена в фирме, которую я не поленилась ни для рекламы, ни для каких-то своих целей, а просто лично для вас. Написала вам сайт этой фирмы. То есть вы можете пройти по ссылке и на сайт на этот зайти. Там у этой фирмы «Солнечный терем» она называется. Есть прейскурант, в котором написано все размеры, какие они бани делают, какие привозят, какие в готовом виде, какие они изготавливают на своем участке. То есть все это есть. Ну, вам лень, вы лучше будете писать мне портянки, оскорблять меня, быть недовольными, чтобы я не сказала цену, чем вы просто тыкнете на этот сайт и посмотрите. И директор этой фирмы, Алексей, я сотовый телефон оставила, спросила его: Лёш, можно ли оставить телефон? Человек согласился, я вам оставила телефон. Вы напишите ему, спросите про цену, спросите. И еще мне вот прям вообще прям в шоке я над людьми такими, что напишите сейчас же мне прямо здесь цену. Не буду я ни на какие сайты заходить. Мне это не надо. Мы сами в прошлое лето построили такую же баню. Мне просто нужно для того, чтобы сравнить, дороже у нас вышло или дешевле. Вот и все. У меня сайт не рекламный. Я не собираюсь с вами тут переписываться. Ну, вообще, я человек добрый, но у меня вот такие вот комментарии выбивают просто из колеи. Девчонки, ну тоже смешно. Ну тыкните тогда, опять же, на сайт. Там есть прейскурант, там есть цены. Но сравните сами. Почему я с вами здесь должна заниматься перепиской? Это не ваш канал, это мой канал. Мой канал женский больше. Конечно, ко мне заходят и мужчины, и смотрят, и пишут. Но это их мало. Все-таки канал женский, и мужчины не очень интересны такие каналы. Я больше для женщин. Показываю уют, показываю там, что я сею, какие цветочки сажаю. Вот. Ну, баню. Просто я в своем саду, в огороде, здесь хожу, показала баню, и мне начали вопросы. Ой, а у вас есть баня? Покажите. И я просто моим девочкам для интереса показала баню. И вы мне начали вот вообще. Ну, в общем, ладно.
Я никого не обидеть, я просто объясняю. Нет, я не обиделась ни на кого. Нет, нет, не. Я вообще не обидчивый человек. Но если обижаюсь, то быстро отпускаю. Поэтому сейчас мы пойдем с вами в дом, и я вам покажу свои цветочки. Я еще сама их не видела, мы только подъехали. Вот видите, хожу. Покажу вам свои цветочки, расскажу, что хочет сегодня делать мой муж. И пойду чистить снег. Кстати, опять жито купили, хлеб. Обожаю. Опять я обглодала всю корку. Это такая привычка с детства. Самая вкусная часть хлеба — это, конечно же, свежая корочка. Шла в домик. В домике у нас, я уже говорила, электрический котел. Я хочу просто показать цветы. Кто сомневался, что у меня здесь живут цветы. Но не таскаю же я их каждый раз из дома сюда. Здесь они живут, девочки. Вот, пожалуйста. Видите? Здесь живут. Все прекрасно. Моя прекрасная традисканция здесь. Также здесь вот герань, которую я в прошлый выходной показывала, обрезала. Вот она будет нарастать. Здесь вот горшочки у меня. Здесь еще один. Ой. Вот. И вот тут третий. Сейчас занавесочку уберу. Вот третий горшочек. Все хорошо. Также вот тещин язык. У меня тут 2 горшка, и все. Больше цветов здесь никаких нет. Только их я оставляю. Почему я иду чистить снег, а не муж? Да, температуру забыл показать. Вот температура 14 градусов в домике. Ну, наверное, из-за того, что здесь вот витражные окна, и тоже от солнца немного нагревается. Сегодня солнца нет, но вообще, когда солнце у нас, то, конечно, нагревается. Да, вот петушки и курочки. Вот так вот я повесила, девочки. Кто смотрел, я заказывала на Авито у одной художницы такие петушка и курочку. Как-то мне не очень нравилось, как они смотрятся на стене. Купила рамочки я для фотографий. Это обычные рамочки для фотографий 20 на 15. И вставила их вот так в рамочки. И муж мне вот здесь повесил. Пока они здесь у меня будут жить. Так вот, что я хотела сказать. Да, с цветами все нормально. Почему я иду чистить снег, еще хотела сказать. Я уже показывала. Не одно видео у меня есть о том, что мы в этом году купили печь. Ну, как не в этом году, сейчас уже 24-й год, в 23-м году осенью, вот перед зимой, мы купили вот эту печь. Это Верона, печь называется Верона 200 от компании Теплодар, Новосибирская. Если кого-то заинтересовала печь, это не реклама, я не рекламирую здесь у себя на сайте ничего. На мой канал создан такой женский, я уже говорила сейчас на улице, чисто мое хобби. Никакого заработка у меня нет, никакого договора с компанией Теплодара нет. И очень удивительно, что когда я вам показывала печку мою, которую мы поставили здесь на даче, просто, ну, как вела свой канал и просто показывала, что я делаю на даче, что у нас здесь новенького, и печь показала. Очень много людей написали, чтобы сделать обзор этой печи. Я сделала обзор, и опять куча комментариев посыпалась, что то мы неправильно ее установили, то мне чего-то сделать там не так поставили тут, не так поставили здесь. Друзья, я вам свою печь показала не для того, чтобы слушать ваши комментарии негативные. Конечно, если какой-то у вас есть душевный порыв что-то посоветовать, особенно те, у кого есть уже эта печка, то я этому рада и прислушиваюсь. И мы общаемся, читаем вас и обсуждаем это с мужем. Но когда просто вот идут комментарии какие-то неадекватные, но это странно, конечно. Ну ладно, что я хотела сказать. Мы ее поставили и ничего, конечно, не делали. Мы не сами ставили, мы вызывали печника, который нам пришел, все посмотрел, все подрасчитал. Потом мы заказали вот эти трубы. Хотели мы печку вывести туда на улицу сразу. Он сказал, нет, так не нужно делать, нужно обязательно сделать вот эту трубу здесь. Ну, мы послушались печника, человек, который занимается этим много лет, потому что мы-то совершенно ничего об этом не знали и не понимали.
Так вот, что я хочу еще сказать. И мы, да, конечно, мы ничего не делали. Вот как он нам пришел, поставил саму печь, поставил вот эту трубу. На улице я уже неоднократно поставила. Если вы хотите посмотреть, то видео у меня есть, я показываю и на улице, как там вот эта труба установлена у нас. Мы ничего не делаем. У нас еще здесь есть электрический котел, который мы здесь оставляем, поддерживаем плюсовую температуру. И здесь проходят вот эти трубы пластиковые. Они близко к печи, и мы хотим обязательно их, конечно же, тоже закрыть. Хотя они, ну, не сильно так нагреваются, но все равно для безопасности, для себя, для успокоения нам, конечно, хочется это все обезопасить. Печку мы топим не часто, мы дачники выходного дня, мы не постоянно отапливаемся. Еще раз повторяю, у нас здесь есть электрический котел, но все-таки нужно как бы это убрать. У нас изначально здесь еще вот розетка есть. Муж сейчас отключит там электричество, уберет розетку. И мы хотим вот эти бока еще немножко нарастить. У нас здесь вот такая... Здесь вот такая двухслойная минеритовая плита. Здесь вот просто вот минеритовая плита, да. Здесь вот видите такие вот вот такие вот вставочки керамические здесь между ними, да. И потом уже минеритовая плита Фаспан, она называется, уже декоративный идет. Вот таким образом он установил нам. И здесь вот между этими плитами есть тоже защита такая железная. Он такой уголок большой, вот он, видите, какой длинный, я вам показываю. Тоже как защита там вот существует. Таким образом. Еще кто мне говорил, что впереди на метр надо вот эту железную, щит вот этот железный, который, да, стоит под печкой, сделать. А зачем? Я не понимаю, зачем. У нас впереди под печкой совершенно ничего не нагревается. Когда у нас горит печь, она у нас чугунная, когда прям идет огонь, когда она горит, вот этот поддон, который называется зольник, он всегда холодный. Я его могу... Горит печь, растопленная горячая, но этот зольник совсем не нагревается. Совсем. Я его рукой всегда трогаю, открываю, закрываю. Совершенно не нагревается. То есть вот это место под зольником, оно вообще не нагревается. Ну, если только тепленькое. То есть до горячего оно не нагревается. Здесь защиты никакой не нужно. Потом, но когда я разжигаю печь, и она вот горит, я никогда в жизни не открою дверку, потому что это чревато последствиями. Во-первых, это я могу и лицо, и волосы. У меня оттуда может просто вот обгореть лицо и волосы. Такой сильный оттуда порыв. И для того, это надо обязательно читать инструкцию, советоваться со специалистами. Если вы покупаете, конечно же, вы это все должны предусмотреть. Когда я открываю ручку, если мне нужно, например, что-то там сделать, там подложить дрова или что-то, я открываю потихонечку, прям капельку, тихонько. И когда она успокаивается, я уже побольше открываю дверку. Таким образом, ничего у меня сюда не падает, ничего у меня сюда не вываливается. Не придумывайте, пожалуйста, ничего. Если вы резко откроете дверь, то, конечно, у вас оттуда порыв воздуха будет, и это чревато. Но это, я говорю, про элементарная техника безопасности, больше ничего. Вот, поэтому... Ну, бока нагреваются сильно. Еще один мужчина со мной до спору спорил, что я ничего не знаю по технической части, что вот эти ребрышки у чугунной печи не для тепла. Эти ребрышки у чугунной печи, у нашей именно Верона 200, для тепла. Я специально зашла на сайт компании Теплодар и посмотрела. Там человек, специалист их завода рассказывал про эти ребрышки, что они именно усиливают тепло у печи. Поэтому, если вы что-то не знаете, давайте уже тут со мной не спорить. Вообще, я сегодня какая-то эмоциональная, под впечатлениями ваших вот писем под моими видео. В общем, друзья, если я кого-то обидела, простите меня, но мне очень хотелось объяснить это все. Так вот, когда нам печник поставил, мы приезжали по выходным дням, мы даже здесь не ночевали, я, конечно, жгла печь, потому что нужно было прожечь вот эту трубу, потому что в первые разы, когда вы ее жжете,
отапливаете, прогреваете. Сейчас начнутся, кто русский язык хорошо знает, меня поправлять тоже. Вот. Как говорю, так и говорю. Ну, до 50 лет как-то дожила, как говорится, до 49, простите. Вот. Когда вот, обгорает вся печь, и обгорает труба, все обгорает, и идет здесь дым, здесь запах, поэтому надо ее обязательно подготовить к тому, что вы будете ее использовать постоянно. Для этого, конечно же, ее нужно терпеть, этот запах, проветривать и все такое прочее. Заводская, ну вот эта краска заводская, то есть печь сама же все это обгорает первые разы, она пахнет. Поэтому мы ничего больше не защищали, не делали. Здесь то, что дрова нагреваются, ну и бог с ними нагреваются. Чего они нагреваются? Они же не загорятся от того, что они нагрелись. Занавеска у меня далеко. Если я ухожу из дома, я ее убираю. Здесь у меня гардина, я ее просто в сторонку убираю. Если не ухожу, дома нахожусь, тоже не вижу проблем, я ее трогаю, она теплая просто. Единственное, конечно, мебель, когда нагревается, она портится. Это все знают, но это как бы нормальное явление. Я ставлю вот такой щит. У нас остался вот этот такой щит, ну вот от этой, да, стены, которую мы делали. И я подставляю. Вот, для того, чтобы не подставлять, это только как бы декоративная моя женская сторона, это опять не техническая. Так она, конечно, защищает. Но хочется, чтобы защищало-то красиво, все было как бы органично, а не вот так вот, то есть коврик тут в сторону я убираю тоже, потому что бока нагреваются сильно. То вот мы сейчас купили опять эту плиту. Муж вот будет сейчас заниматься, уберет этот выключатель, сделает с этой стороны, закроет как раз и батарею, и стену, и с этой стороны. И еще у меня такая задумка, что чтобы не подставлять вот эту плиту, он сделает небольшую стеночку, вот примерно как комод высотой, и чтобы нам постоянно ее не подставлять, она будет всегда загораживать. Ну, такие вот. Все, ну для девочек я дальше снимаю. Если были мужчины на моем канале, наверное, все понятно, я рассказала, а то они возмущаются, что у меня канал для девочек. Да, у меня канал для девочек, у меня женский канал. Поэтому у меня канал не с печками, не с банями. Печи и бани я показываю просто для моих девчонок, для женского канала, а не кого-то чему-то научить и прорекламировать, что не жить, не быть, вы должны поставить эту печь. Кто эту печь ставит для постоянного пользования, то есть если у вас нет электрического котла, как у нас, если вы будете только печкой отапливать свой там дачу, дом, да, там, что вы хотите, и отапливать гараж или еще что-то, то, конечно же, вы должны защиту придумать другую, не как у нас декоративно, вот такую красивую, а прочную, надежную, и под печкой, и вокруг печи. Вы должны все сделать правильно. Лучше, конечно, со специалистом посоветоваться, с печниками, кто в этом понимает, прочитать, посоветоваться с фирмой, которая делает эти печи, что, как, что вокруг сделать. Ну, это понятно. Тут и по поводу печи, что каменная печь самая лучшая, мне еще любят писать. Я с вами согласна. Я с вами полностью согласна. Но каменная печь – это такая большая установка техническая, да, то есть она не предназначена для нашего каркасного домика в 53 квадратных метра. То есть мы не можем кирпичную печь себе здесь установить. Поэтому вот эти упреки ваши тоже здесь неуместны. Но, конечно, кирпичная печь мне тоже очень и очень нравится, друзья. И я согласна, что у кого есть она, и у кого есть возможность ее установить, устанавливайте, я за вас только рада. Все, а я иду на улицу чистить снег, а муж мой будет заниматься, потому что мы сегодня приехали опять без ночевки, и время на болтовню нет. Цветочки я свои полила все, убрала вот тещин язык, или как щучий хвост, сальцееверию. Она стол пока убрала, потому что муж сейчас будет здесь заниматься печью, они будут мешать ему. Так, поставила, пусть пока. Ну, покажу еще раз свою любимую полочку посудную. Вот. Кто у Ильи заказал? Спрашивали, много телефон у меня его. Я давала. Кто-нибудь заказал полочки себе у него? Напишите, сделал он вам, как вам нравится. Девочки мои,
куколки. Кто переживал за них, что я их разделила, поставьте, говорит, на место их вместе. Все нормально, с ними вместе стоят. Тут же с ними и курочка, тут же и девочка, ребеночек такой, который дарила моя дочка, делала она сама. Все на месте, все сидят. Еще я купила себе здесь, сюда, на дачу, вот такого же вида, как у меня подушка. Подушки, вернее, обе тут подушки, сидушка, вот такая подушка, да, на кресле, я уже показывала. Я такие полотенчики себе тоже купила, вот привезла, здесь они у меня. Заказала на Валберес. Хотя в любимом Васильке, по-моему, тоже такие есть, но я не знаю. Вот такая фирма. Вот в точности такие. Хочется мне полотенчики, чтобы здесь на кухне были. Правда, знаете, машинки стиральной здесь нет. Она у нас сломалась и восстановлению, как говорится, не подлежит. Потому что она у нас еще с квартиры была, машинка стиральная. Но здесь уже до конца она у нас сломалась. Вот, придется везти домой, потому что не подумала. Привезла сюда на дачу сегодня, думаю, а что же я их не постирала-то после покупки. Ну, заберу обратно, постираю, а потом уже повешу, привезу. Стоят герани, говорила в прошлый раз, что обрезала опять второй раз уже за зиму свои герани, поставила укореняться, но не укоренились за неделю, конечно же, потому что здесь холодно. Но я вообще сомневаюсь, что они укоренятся, потому что у меня вот по моему опыту в холодном помещении герань практически не укореняется. Поэтому, ну, посмотрим. Оставила, потому что выкинуть было жалко. Ну, все, пошла я на улицу. Все, птичка накормлена, но их пока нет. Почему-то обычно они у меня прям сразу, только увидят, что я кладу корм, сразу прилетают, а это что-то пока нет. Ну все, беру лопаты. Муж занимается своими делами, я своими. Лопаты люблю очень с деревянными вот этими ручками, да, потому что с этой железной, во-первых, вот еще у нас вторая лопата. Ну, муж купил, не подумавши. Вот они, железная у нее ручка. Мне нравится, что... Я вот в белой куртке, я ее всю испачкала, этой железной ручкой. И она так плохо отстирывается. Хотя курточка, конечно, такая дачная, но все равно жалко. Хочется чистенькой быть. Но с деревянной она, во-первых, не такая холодная. И не пачкается. И удобная. Мне вот нравится с деревянной ручкой. Ну все, снега много, так он сыпет и сыпет, сыпет и сыпет. Снежок-то. Сейчас я почищу, а он еще насыпет, понятное дело. Ну, что у нас такая вот снежная зима в этом году. Слишком снежная, прям слишком, я бы сказала. Последние годы вот нас засыпает снегом. Раньше, помню, было снега всегда много, всегда были снежные зимы. Потом несколько лет было снега мало. А сейчас опять вот последние годы все вернулось. Опять снежные зимы хорошие. Это Нижегородская область. Я про нашу Нижегородскую область, друзья, говорю. И вот потихоньку откапываюсь. Вперед вычистила. Этот бок вычистила. Теперь пошла в этот. Потихоньку. Ну, конечно, чищу, но пурга такая. У нас прям метель идет такая. Пурга, снег. И ветер. И все равно заносит. Где я уже почистила, буквально 5 минут проходит, и такая поземка из снега тоже. Ну ничего, сколько почищу, только почищу. Мне совершенно это делать не лень. Я очень люблю чистить снежок. И вся работа для меня совершенно не в тягость. Иначе мои дачи-то мне приобрели бы, если бы мне было лень это делать. Потому что не только красивыми цветочками дача ценится, но и вот такими снежными зимами, когда нужно почистить снег. Вот. И не только я не выхожу часто чистить снег не из-за того, что мне лень, а из-за того, что муж мой на меня ругается, потому что здоровье женское бережет. Ну так скажу. Чистила крыльцо в бане. Так метет, стою. Только почистила, и вот уже заметает. Зима заметает.
Видно вам, друзья? Не вижу вот в камеру, чтобы вам видно было, как сыпет снег. Просто сыпет. А сейчас ветер закружил. Тут такая прям вьюга была. И пока я доставала камеру, она уже убежала. Ой. Сыпет и сыпет, сыпет и сыпет. Ну хорошо, хорошо. Зима должна быть зимой. Ничего в этом плохого я не вижу, конечно же, наоборот. Стою, восхищаюсь зимой. Летом восхищаемся летом, осенью, осенью, весной. Конечно же, всем этим первоцветом. Посмотрите, что творится у нас. Ух, просто заметает. Так хочется петь. Заметает зима, заметает все, что было до тебя. Красивые песни раньше были, да? Вот у меня пластинки появились с проигрывателем. И я вот как-нибудь приедем с ночевкой и обязательно их послушаю. Я знаю, что мой проигрыватель, он рабочий, в рабочем состоянии, потому что я ходила вот, к дочке на работу, там собирались пенсионеры, меня приглашали поснимать вечер такой, знаете, в стиле 80-х было. Называть хиты 80-х, что-то такое, в общем. И вот человек, который подарил этот проигрыватель моей дочке, то он нам включал эти пластинки свои все. Так было здорово, такие песни звучали. Обожаю просто вот эти вот песни. Песни, наверное, молодости моих родителей, потому что в 80-х годах мне, вот в 80-м году, например, мне было только 5 лет. Вот, поэтому как бы я помню их с детства. Ну и потом, когда я уже взрослела, конечно же, они звучали по телевизору, по радио. Вот, песни хорошие. И сейчас, когда чистишь снежок, метет метель, и вспоминаешь, подпеваешь. Вопрос про баню хочу ответить быстренько. Одна зрительница очень долго писала, я не знаю, было очень много комментариев. Вопрос у нее был, не показали слив. Я ей написала, то есть в самой бане, я даже ее сейчас открывать не буду, потому что, если кому интересно, где там слив, в самой бане, я, конечно же, показывала. Сам слив находится в помывочной, в середине прям комнаты помывочной. А вот, она говорит, а где у вас, ну, слив, смыв, слив, ну, какая разница, как я назвала, слив, в общем, воды. Вот, она, я говорю, я в видео показываю, что, а потом где? Я говорю, так, ну, он под снегом. Под каким снегом? В смысле? Слив из бани идет на улицу, и он сейчас под снегом. Под каким? Вот под этим, дорогая моя зрительница, вот под этим снегом. Вот, видите, какие у нас здесь горы. Слив из бани идет, у нас там такая труба, которая выходит вниз под землей. И там прокопан такой небольшой ровчик. И вот здесь вот ямка. Колесики у нас тут лежат от машины старые. Вот такой крышечкой закрытый деревянный. Вот такой у нас у бани слив. Мы не знаем, правильно мы сделали или неправильно. Не так часто мы в этой бане моемся. Мы дачники выходного дня. Еще раз повторяю, для новых зрителей или для которых не все мое видео, а только частями смотрят, а вопросы задают. Слив находится вот здесь, показываю воочию, под снегом. Вот под этим снегом. Такой вопрос интересный был, под каким снегом. Вот под этим, друзья. Сейчас зима у нас идет. Ну, когда снег растает, я вам еще раз сниму про баню, если кто желает. Вот. И покажу и слив. Но сейчас вот, к сожалению, не могу. Решила метелочкой пройтись на крыльце у бани, потому что метет и метет. Ну, конечно, это все бесполезно. Снег метет и метет, заметает все. Ну, все равно, вот последний раз пройдусь и все. И сейчас пойду домой. Посмотрю, что там. У меня муж уже
наделал. Нужно заварить чай с травками. Мы любим здесь заваривать. Я сама сушу со своего сада, огорода малиновый лист, и смородиновый лист, и земляничный. В общем, разные цветочки, календулу. Делаю такой набор трав для себя, ну, для нас, для моей семьи. И зимой, когда приезжаем, я завариваю, мы здесь пьем. Вообще, друзья, хорошо быть на природе. Вот даже не имея своей дачи, можно поехать к друзьям, к родственникам, к детям, к родителям. У кого кто есть. Не надо пренебрегать, когда люди, если вас приглашают, если у вас такая возможность есть, почистить снежок, побыть на природе. В общем, все это здорово. Ну и, конечно, пообщаться. У нас вот внуки вчера были, и дети, и внуки. Мы пообщались целый день, они у нас гостили. Пекла я что-то. Тут блинчики я вчера пекла. Да. Жарили картошку с мясом. Вкусненько так пообедали, посидели. Дети поиграли, пообщались. Все замечательно. А сегодня вот решили доехать, посмотреть свои цветочки, конечно же, полить их, проверить дом. Ну и муж вот занялся, так как листы у нас лежали уже, мы купили их еще на неделе, лежали в машине. Вот сейчас он, может быть, все сделает, а может быть и нет. Посмотрим. Сейчас я пойду в дом посмотрю. Если доделает, то покажу. А если уж не доделает, то уже в следующем видео обязательно. Муж работает, а я решила заварить чайку. Вот мои травки, про которые я вам говорила сейчас на улице. Ну, тут немножко просто в баночке осталось, а так в другой большой банке хранится. Вот. И ромашка вот тут, видите, разные-разные. Сейчас вот в чайничек такой мамин, у мамы забирала. Заварю, чайник уже поставила, включила, кипит, попьем чай. Про эту декоративную плиту спрашивал. Вот она так называется, правда, тут в перевернутом виде, но я вам прочитаю. Плита Фоспан Дикий камень, 8 миллиметров. Вот. Размеры ее 1,20 м на 60. Хлебушек наш любимый. Я очень люблю, когда мы здесь на даче его покупаем свеженьким. Мы не только, конечно, сначала корочку погрызем. Мы покупаем всегда две. Одну домой везем. Мы сейчас с мужем нарежем. У нас здесь есть в холодильнике растительное масло с запахом. Намажем растительным маслицем и посыпем солькой. Я говорю, а у меня уже слюни текут. Вкуснятина. Вон чайничек вскипел. Электрофон мой стоит здесь в спальне, на комоде, но уже заказала ему полочку. Вернее, как не полочку, а тумбу. Да, тумбу для электрофона и для пластинок. Электрофон, он по-правильному называется, но он примерно 80-х годов его тогда в это время делали. Но он... проигрыватель его просто называют, то есть, ну, так люди между собой. Проигрыватель для пластинок. Да, опять же, у своего мастера, который делал мне мои прекрасные полочки для тарелок, ему я заказала, дала свои размеры, которые посчитала нужным. Ну, конечно же, проигрыватель, измерила пластинки. Что у нас получится, я вам в следующих видео покажу. Тыквы из морозилки вытащила. Говорила уже, но для новых зрителей повторю. Я нарезаю их вот такими кусочками, тыковку, и замораживаю здесь на даче. В холодильнике у меня хранится. Одна подписчица спросила у меня, почему я не храню тыкву, ну, в таком виде, какая она вырастает, да? А почему я обязательно нарезаю и кладу в морозилку, ведь она и так хорошо хранится. Ну, во-первых, дача у нас находится далеко, и не всегда мне сподручно сюда приезжать и брать тыкву. Тыквы у меня в этом году выросли большие, не маленькие. И если забрать целую тыкву, конечно, ее сразу не съешь, но ее приходится резать. И для того, чтобы мне как бы облегчить
все это, то есть нарезает, потому что у меня муж, тыквы большие, кожура толстая, он мне их обрабатывал, нарезал, и вот я в морозилку уже складывала. Поэтому мне удобно, когда я готовлю тыкву часто, может быть, кто-то редко готовит, поэтому этого не делает, но я готовлю тыкву очень часто, я сок для себя делаю, пюрешку какую-то, кашу постоянно варю, тыквенный суп. То есть у меня постоянно тыква идет в ходу. Мы ее едим бесконечно. Поэтому ну, мне удобно вытащить кусочек тыквы из морозилки, как бы уже готовый, не нарезать ее, не думать о том, что ждать тому, что он нарежет, либо самой там корячиться и ее вырезать. Для удобства, для моего удобства, тыква в морозилке, в холодильнике не теряет своих свойств, поэтому очень удобно. Почему нет? Если есть место в морозилке, почему не заморозить ее? Мне закончилось в квартире, я вот набрала себе в корзиночку, да, зрители мои постоянно знают, я люблю корзины, уже не пользуюсь совсем никакими сумками, пакетами. Очень нравится мне использовать корзины. У меня разных видов они, разных размеров. И я вот больше, меньше всегда вот люблю использовать корзины. И с удовольствием еще покупаю. Ну вот, да, про тыкву рассказала. Поэтому, да, для моего удобства я это делаю, чтобы было удобно. Вытащил кусочек, сготовил. И вот так у нас получается. С обеих сторон мы приделали еще по плите. Не стали их резать. Можно было бы, конечно, порезать, но не стали. Комод отодвинут немножко далеко, мы его сюда будем возвращать. Видите, картины, даже видно по картинам, что комод отодвинут в левую сторону. Вот, просто отодвигали для того, чтобы было удобно мужу сделать вот эту стену. Конечно, то, что было, вот эта вот одна плита, как мне лично, просто глазу моему женскому, смотрелось, на мой взгляд, лучше, интересней. Но для того, чтобы обезопасить, опять же, повторяюсь, вот эти трубы, все равно нужно было делать. Можно было, конечно, коробом сделать такой, да, короб снизу. Но все-таки пусть будет так. Ничего страшного в этом нет. И еще, для того, чтобы не ставить к комоду, вот я уже показывала лист, я подставляю, чтобы всегда был комод огорожен, чтобы никогда не думать об этом, то есть не вытаскивать, не затаскивать, мы сейчас с мужем, посоветовавшись, решили сделать еще такую небольшую стену из этой же плиты, ну только не из декоративной, а вот такой. Вот она у него здесь стоит. Вот, не из декоративной, а простой, да, ну такой. На светленьких не будет бросаться в глаза. Вот с этой стороны мы сейчас будем думать, как ее лучше приделать, чтобы огородить комод, чтобы эта стеночка была как бы всегда, да, у этого комода, чтобы он всегда был защищен, чтобы он никогда у нас не нагревался и не портился. Вот сейчас будем думать. Ну вот муж доделал, уже меня позвал, говорит, иди посмотри. И все, сейчас будем ставить на место. Сделали, значит, ну это я уже показала все. И вот такую вот стеночку. Как уже говорила, я такую ставила специально к комоду. И вот муж ее вот так вот приделал, прикрутил. Как она называется? Минеритовая. Да, минеритовая вот такая плита. Как бы мы загородили стену комода. Мы ее приделали, чтобы мне без конца ее не подставлять. Она у нас будет всегда здесь стоять. Я боялась только, что в глаза она будет бросаться, но, по-моему, она прям слилась с комодом, совершенно не бросается в глаза, ее даже не видно. Вот. По мне так хорошо. Ну, сказала уже, все это для безопасности, чтобы не сгубить мебель, чтобы нигде ничего, чтобы вот батареи, в общем, все закрыто, все хорошо. Ну, тут еще пока вот разбросано. Сейчас мы с мужем здесь приберем, все будет чистенько. Зажгем печь, потому что он-то работал, понятно, не замерз, а я даже котел включила, но все равно немножко ноги так, пол-то ледяной был, согреться быстро он же не может, и без печи-то все равно плохо. Когда печку приезжаем, затапливаем, так от нее сразу жар, и аж раздеваемся до футболок. Ну, в общем, вот таким образом. Ну, еще у нас одна идея.
мы уже купили эту идею. Можно сказать, у нас была идея, мы купили, осуществили. Сейчас я вам покажу, чтобы тут не рассказывать все, просто что мы хотим в этот угол поставить. То есть мы купили, что мы хотим в этот угол поставить. Ой, и в общем мы сейчас вот дровницу вернем на место в этот уголок. И в этот уголок у нас тоже кое-что встанет. Сейчас мы приберемся, все поставим на место, и я вам покажу. Такую красивую этажерку. Ну, для меня так красивая. В магазине обе вчера поехали и наткнулись на хорошую акцию и по хорошей цене. Она намного дороже стоила. Вот такой вот купили. И вот в этот уголок около печи будем сейчас ее устанавливать. Ставили все по местам. Я все намыла, все убрали мы с мужем. Цветочки на место. Дрова на место. Корзиночка с бумагой. Мои какие-то тут приспособления. Все на место. Уже положила дрова. Сейчас буду растапливать печку. Стекло чистенькое. Все хорошо. Оно обгорело. Я немножко его просто газеткой потерла. Чистое, хорошее стекло. Вот полочка, которую мы купили. Вот посмотрите, когда я поставила вот эту этажерку, и сразу все, стена закрылась. Мы еще смотрим с мужем, да, она как будто бы слилась с этим комодиком, и совершенно ничего не видно. Мне казалось, что плита немного темнее будет и будет как-то бросаться в глаза, но мне то, что получилось, очень нравится. Комод не нужно будет каждый раз закрывать, открывать, с этой дощечкой мотаться. Ну и вот, купила вот в обе, я уже сказала, такую этажерку. Да, на мой взгляд, так она красивенькая, она железная. Ничего не будет расплавляться, у нее полностью все железно. Когда ее увидела, ходила совершенно по другим делам. Растения смотрела, семена. И она мне попалась на глаза. И у меня картинка прям сразу, как обычно, нарисовалась в голове. Прям моментально. Как я ее только увидела, сразу думаю, ага, как раз для того, чтобы нам комод закрыть, она нам закроет вот эту панельку. И представила ее. Ну вот, мне кажется, она вписалась здесь отлично. Таким вот образом. Конечно, ее нужно будет декорировать, что-то поставить. Я вот здесь у себя посмотрела, здесь на даче. Нашла вот такой вот железный фонарь. Я думаю, он тоже сюда хорошо встанет. Ну, я имею в виду железный, он не будет. Там что-то с ним плохое не случится. И вот такой вот, посмотрите, какой у меня замечательный есть персонаж. Мой родной дядя, он живет на Украине. И в 2014 году я ездила к нему в гости и привезла оттуда. Он мне его подарил. Он у него стоял дома. Я говорю, ох, какой красивый персонаж. Он, не раздумывая, прям отдал мне его. И вот он у меня здесь на даче живет. Он мне очень нравится. Он тоже глиняный. Он не расплавится, ничего не будет. И человек там сидит тоже глиняный. Вот я его хочу сюда поставить. Ну, скорее всего, фонарь я поставлю пониже. Вот таким вот образом. А вот этого замечательного человечка вот таким образом. Конечно, можно менять, можно ставить что-то другое. Возможно, коричневый и не подойдет, а может и белый даже как-то немножко диссонирует, да. Но это пока, потому что мне сейчас на полку поставить просто нечего. Я об этом и не думала. Ничего страшного. Со временем это все. Фонарь, в принципе, я хотела подвесить вот здесь, над этой дровницей. Вот здесь приделать какой-то крючок и подвесить фонарик. Этот фонарь у меня для этого здесь. Но пока ни на стеллаже, ни у меня нет крючка, чтобы повесить фонарик. Это все постоит вот таким вот образом. Тоже пока на время неплохо. А там я же люблю декорировать. Кто постоянный зритель на моем канале, знают об этом, потому что у меня бесконечно все меняется, все что-то меняю, все что-то придумываю. Еще купили вот такие подставы. Их не очень, наверное, хорошо вам видно. Слилось под цвет. Вот на белый поставлю, чтобы вам виднее было. Вот такие подставы под цветы. Тоже в магазине обе.
Вы знаете, я знаю, что будут вопросы, девочки будут задавать, где почем. Вот говорю, что в обе по цене не помню. Вот такая маленькая еще, большая и маленькая, вот таким вот образом. По цене точно не помню, но недорогие. Большая, по-моему, в районе там 500 рублей, маленькая в районе 300 рублей. Они тоже железные. Вот такие вот, да. Почему я их купила? Потому что вот один цветок у меня такой деревянный. Табуреточки, табуреточку сделал мой папа. И мне ее жалко. Все равно с цветочка иногда стекает вода. У меня здесь на даче не такие умные горшки, как дома. Я уже вам рассказывала, что я люблю такие горшки с поддоном, которые не вытекают на подоконнике, не портят мебель. Здесь все-таки тарелочки у меня стоят. Со временем я тоже здесь обновлю, но пока нет. И когда водичка стекает, табуреточка портится. А под этим цветком на столе, вот на этом, там огромная просто тарелка стоит, и ее не видно, потому что листва скрывает. Но там просто, с какой стороны вам показывать, там просто объемный такой. Но я все равно боюсь, что он будет стекать и попортит мне стол. Это ни к чему. Поэтому принято решение купить вот таких вот 2 подставы. Я сейчас поставлю эти подставы здесь и поставлю на них цветочки. В общем, вот таким образом, друзья, я продолжаю декорировать свой домик дачный. Я его очень люблю. Кто первый раз на моем канале, вы можете посмотреть предыдущие видео, где я декорирую свою посудную полочку, где я вешаю и покупаю вот этих петушка и курочку в золотых рамочке, ставлю мамину вазочку. В общем, так потихоньку одна зрительница написала, что ей не нравится слово. Что за слово обуючиваю? Вот честно, мне тоже не нравится. Просто я это слово услышала на других каналах, у других блогеров. Они бесконечно повторяют это слово, и ко мне оно привязалось. Вот тут вот я тоже на спилах. Вот такие вот у меня петушок и курочка замечательные. Вот эти петушок и курочка, вы помните, да, мы с вами вешали. В общем, так вот потихоньку моя дачка уютной становится для меня, да, кому-то может чего-то не нравится, я же это делаю для себя, мне нравится. Сейчас зажгу печь, растоплю, вернее, и поставлю цветочки на эти, и покажу конечный результат вам. На сегодняшний день это все, друзья. На сегодняшний день я вот сегодня уже все буду заканчивать. Мы сейчас будем пить чай и собираться с мужем домой ехать в город. Завтра рабочая неделя начинается. Сегодня уже воскресенье, конец дня. Сейчас посмотрю, сколько времени. 15:47. Вот. Да, дом электрическим котлом нагрелся, пока мы здесь, только до 18 градусов. Если бы, конечно, печь горела сразу, ой, то здесь бы было все 26, даже под тридцатник, наверное. Она так хорошо. Я одну топочку, когда приезжаем, закладываю. В общем, кто переживал о том, что у нас тут небезопасно, вот немного мы обезопасили свою мебель. Ковер, кстати, практически не нагревается. Ну, про пол я уже рассказала, не буду повторяться. Сейчас буду разжигать огонь. Вот так вот на полочках, на новых, стали смотреться мои цветочки. На мой взгляд, более даже воздушно, да. Эти вот подставы, их не видно, они такие прям невесомые. И как 2 облачка, традисканция моя здесь будет около окошечка расти. Будет ей тепло, уютно. И не буду я переживать о мебели, что она протечет. Вот такая традисканция, посмотрите. Люди не верят мне, что у меня здесь на даче сама по себе растет традисканция. Я ее не поливаю неделю или 2 даже, мы не приезжаем. И вот так вот она у меня выглядит. Вот посмотрите. Красавица, такое облачко зеленое. Да, на 10 градусов мы электрический котел оставляем, и вот так она здесь себя чувствует. Ну все, друзья, на сегодня я с вами буду прощаться. Всего вам доброго желаю, будьте добрее, желаю вам любви,
Любите и будьте любимы. Всех обнимаю. Встретимся в новом моем видео. Пока-пока.